Приветствую всех на своем канале. Всем добра. Пусть Господь Бог благословит каждого из вас и хранит ваших родных и близких. Я вот приехал заканчивать свой камин, все хотел сказать, печку. Ну и сегодня будем затапливать. Ну а вам желаю еще раз всего самого доброго и самого лучшего. Вот привез песка немного. Глину еще позавчера замочил. Сейчас сделаю замес. Делаю 2 ряда здесь. И все. И сегодня, как говорится, будет наливать до краев. Все, буду ее сегодня сдавать. Что-то вообще какое-то изображение. Ничего не видно. В общем, осталось немного. И скоро мы увидим здесь огонь настоящий. Как можно отрицать существование Бога? 2 дня была вообще погода отличная. И я сделал трубу. Сегодня вот морось идет, такая вообще погода. Поэтому я не знаю. Тут хочешь не хочешь, но все-таки он есть. Еще осталось помыть ее. Так вот почистил от глины. Сейчас помою. Сейчас будем затапливать. На улице ветер такой сильный. Вот хочу посмотреть, как будет при ветре работать. Лучину принести? А? Лучину принести? Сейчас так вот горелкой разожгем. Но здесь вони нету. Оно его так не почувствуешь, этот выход воздуха. Не, ну, скоро разгорится. Думаю, воздух в ангаре, да? Ну это ж все равно камин. Просто, ну я как бы тут таких уже крупных накидал. А так, если
родителей камин без всякого поддувала работает. Вообще даже притока воздуха нету с Ну улицы. да, но смысл в другом. Кушает, он же, как он говорит, составляющий кислород, а кислород кто забирает? С помещения? Ну, а Ну, у так тебя мы с решили, улицы. что с улицы, так А поэтому у он тебя делал. вот с улицы приток идет. Так вот это и разговор. Потому что когда он сидишь распаренный, тем более потом баня, Да, он он жрает, душно становится пипец. забирается-то у нас с улицы, вот он с этих щелей выходит, там открываешь, он все равно приток воздуха идет. Его так не чувствуем. Ты же, конечно, там же не вентилятор его дует, Ну, я думаю, что побольше будет. но он заходит. Это сыроватый. Причина либо сухета, потому что тело из-за этого Ну факт, что не дымит. Сюда. глубина такая же, да? Вообще, я вот здесь вот стою и все нормально. И все отлично. Будет работать. Закрывать фишку когда прогорит, да? Или Да. Или сейчас она закрыта? Она открыта сейчас. Когда все сгорит, тогда закрывать. Все работает. Отлично. Никакого дыма сюда не выходит. Так что все получилось. Отлично. В общем, друзья, все получилось. Все отлично. Все утягивает. Все работает как надо. Все, вот на улице сейчас ветер, и сюда вообще не выбивает. Так что теперь можно говорить, что я печник не в 5-м поколении, а в 10-м. И, кстати, это мой первый камин открытый, который я делаю без дверки. И
Хорошо, что я поставил такую заслонку 140 на 280. Поставил бы больше, 250 на 250, вообще бы все бы улетало туда. Действительно. И с этой тяга вообще отличная. Сюда никакого дыма нету, не выбивает ничего. В общем, получилось то, что надо. Сейчас я его еще домою. Эти стороны помыл. Помою те стороны. И все будет. Как-то вот так вот все. Горячее. Все туда. Вообще дым уходит. Затягивает. Вот видите, где вот держу и все затягивает. Вот такие вот дела. Так что, как говорят, волков боятся, в лес не ходить. И хорошо, что рискнул и поставил эту заслонку. Хотя заказчик тоже говорил, 250 на 250 давай. Что? Отлично. Сейчас уже вот так вот догорало, и это я уже их сдвинул. Было много дыма. Вот у нас приточка воздуха. Такую мы сделали. Она была закрыта. И потихоньку дым сюда подходил. Кверху. Я ее открыл. Начал уходить. Так что приток воздуха нужен по-любому. Он вот с этих щелей у меня выходит. Это забор воздуха с улицы идет. Приточка это. Сейчас там вверху мыл трубу. А там маленько эти. Да, щели есть. Ветер такой сильно дует. Там аж его слышно, как там ветер гуляет. Здесь вообще все отлично работает. Вот это, честно сказать, меня и радует. То, что такой ветер сейчас сильный. И нет никаких завихрений, сюда не выбивает. Потому что я наслышан об этом. Все работает нормально. Ветер дунул, бах, отсюда выбило. Как бы все отлично. Бог даже сегодня дал мне и ветер, чтобы я затопил и проверил свой камин. Но я уже говорил, это первый мой камин. Открытый камин, который я сделал. То, честно сказать, конечно, я довольный, что все получилось отлично. И работает, и в помещении не дымит. И тот выход, который я хотел сделать, все нормально. Нету ни задымлений, ничего. Как бы получилось все отлично. И хорошо. Теперь буду говорить, что я печник 10-м поколении. Шутка, конечно, это все. Мой
дедушка уже не мог печи делать, ну, уже старенький был, не мог делать, то мой дядька, ну, он брал его с собой, это сына своего, и он ему говорил, а тот делал кладку. Это мне сестра рассказывала. Я-то этого уже не видел, так как у него уже физически не мог он делать. Вот такие вот дела, в общем. Все, я его уже помыл по кругу. Здесь помыл все. Вот такой вот получился у нас с вами камин. Делали мы его и сделали. Но уже догорает. Вот тут дыма. И тоже то же самое. Все тянет, все хорошо. Такой слабенький огонь горит. Ну все, сейчас я буду уже собираться, поеду домой. Я сюда еще приеду в понедельник, у меня там еще ремонт. Ну, у него там комплекс такой стоит под казан и это барбекюшница, шашлычница, как ее там зовут, кто как. В общем, надо там маленько переделать. Я в понедельник приеду, буду делать. Ну и все, и потом уже соберу весь инструмент свой отсюда. И поеду уже делать печку. Ну, в общем, пока всем. И всем всего самого доброго.